Audi A6, 2013 год, пробег 115. Очередная поломка на автомобиле. Бренчание с правой стороны, возможно спереди. Разобраться невозможно. На слух ощущения то спереди, то сзади. Возможно и спереди, и сзади есть неисправность, но этот шум в основном как бы одинаков и не меняется. Слышно обычно на маленьких выбоинах, где-то на определенных кочках, когда автомобиль идет в раскачку. Где-то схожая была ситуация с Audi A8 V12, но там ситуация была, оказывается, говорю, потому что было потрачено 500 с чем-то тысяч, поменяли всю подвеску, а всему виной оказались втулки стабилизатора. И самый казус ситуации был в том, что смотрели Audi Красноярск дважды, по-моему, даже трижды смотрели, диагностику делали, загоняли на вибростенд, визуальный осмотр делали, ну, если не ошибаюсь, где-то порядка больше 6 раз. Почему я именно про такой момент сказал, что определить эту неисправность очень тяжело. Этот стучок, он прям вот в подсознание вот прям вбивается не очень приятным звуком. Ну, это Audi A6 2.8 объем и 4 ВД. Стук подозрительный. Ощущение, что либо линка стабилизатора, либо это рычажок, либо это, ну, шаровая, навряд ли, может быть и шаровая, либо это суппорт. В подвешенном состоянии автомобиль был диагностирован по правую сторону. Это передние рычаги. В подвешенном, что самое главное, ситуации, ну, в подвешенном состоянии автомобиль, где-то каких-то таких ведомых таких неисправностей, когда дергаешь рычаги, абсолютно нет никакого шума. В общем, не нашли. В движении этот шум начинает все-таки усиливаться. Мое подозрение, это суппорта. Для того, чтобы убедиться, нам нужно будет, думаю, на этой неделе буду проверять, подвешиваю автомобиль. Даже не подвешу, поставлю на стойке, либо буду на яме. Снова будем смотреть, снова будем искать причину. Если, кстати, кто смотрит это видео, я надеюсь, кто имеет данный автомобиль, все-таки напишет комментарий, скажет все-таки, что это за шумок. Опять повторюсь, шум возникает только при маленьких кочках, где-то на каких-то маленьких раскачках. То есть я вот в данный момент сейчас продемонстрирую. Это, ну, шум не будет слышен. Я уже делал предварительные записи, пробовал записать, и шума не было слышно. Шум слышен, вот я сейчас делаю такие действия. Шум возникает вот при таких вот колебаниях. Сейчас слышно это или нет? Этот шум возникает и сейчас. То есть при каких-то таких нагрузках на такого шума никакого нету. Подозрение все-таки пока на суппорт. Ну, как суппорт я еще не трогал, и подвеску я уже просмотрел в подвешенном состоянии. Ну, опять же, не забываем, что в подвешенном состоянии все находится в натяжении, в напряжении. Поэтому сложно будет определить. Да и как бы, наверное, думаю, это будет неправильно определять в напряжении неисправность. Будем повторно смотреть, повторно проверять все рычаги, повторно смотреть это. Я повторяюсь неоднократно, повторно. Ну, вы, я надеюсь, поняли. Так что, если кто знает, пишем комментарий, делимся своими знаниями.
Может быть, кто-то ответит, и это будет полезным. Продолжение будет после того, как я все-таки найду эту неисправность, и я поделюсь этим, что же это был за шум.